Всем привет! В общем, сегодня я буду заниматься стримом. Ну, Honda стрим. В прошлой серии я там не помню, на чем мы остановились. Короче, там у нас был трабл, что скачут обороты, когда на ходу едешь. Не очень хорошо переключается коробка. Как бы переключается, вернее, нормально все. Газ отпускаешь, она как будто как втыкается. В общем. Холостой ход там у нас был не в порядке. Тут я уже все поставил. Я открою, потом покажу. Сейчас просто расскажу. Значит, по диагностике она у нас там показала. Это вот старый дроссель. Я поменял. Да, вот крестики я уже поставил, что он мертвый. Датчик положения дроссельной заслонки у нас показывал что-то там очень близко к 0 вольт. Так быть не должно. У него должно быть около полвольта там на выходе. Ну и через диагностику все равно все это видно. В общем, я заказал контрактный, привезли, поменял, помыл. Там будет сейчас видео, как регулятор помыть на них. Как он должен работать. Ну, может быть, здесь открою болтики, покажу, что он не съемный, отдельно он не меняется. Вот датчик положения дроссельной заслонки идет только в сборе с дроссельной заслонкой. Новая дроссельная заслонка, там что-то порядка 60, что ли, тысяч стоит. Ладно, сегодня хочу поменять, значит, у нас автомат натяжения ремня. Тоже сейчас попробую записать. И подушку левую, которая на коробке стоит. Ну и еще там кое-что хочу сделать. И шаровую. Хочу поменять шаровую. Вот с этой стороны, потому что когда менял сайлентблоки, по конусу она не садится в рычаг. Поэтому, наверное, поменяю. И можно будет уже на развал. Еще слайдер хочу поменять. Слайдер — это в рулевой рейке есть вот такая вот штучка. И вот за счет... на ней, в общем, она ездит. Передвигаются тяги. Там стоит она вот там. Сейчас разбирать начну, попробую там все показать. Так, значит, по дросселю тут я уже сказал, что по датчику положения дроссельной заслонки у нас скачки прекратились. Но обороты были высокие. Вот этот клапан называется клапан подачи дополнительного воздуха. Он сломался и постоянно в этом положении. Он работает механически. Тут он получается в отводе верхнего патрубка установлен, подогревается антифризом. И после 55 градусов он должен начинать закрываться. Он все время открытый. То есть там такая система, как в термостате. Тоже за счет жидкости специальной в теле она расширяется, и он закрыться должен. Но он уже не закрывается. Поэтому отдельно его нет. С отводом он стоит что-то 13 тысяч, по-моему, 12 копеек. Короче, я тупо сюда вставил колпачок на герметик, вот этот шланг, вот он, который сюда идет. Вот этот вот. Засунул, я его заглушил, сейчас просто он не работает, и все, и обороты упали. Сегодня. Почему хочу поменять натяжитель? Сейчас продемонстрирую. То есть вот фонарик. Где фонарик? Фонарик. Где фонарик-то? Вертель. Давайте попробую показать. Где показать и откуда? Вот он, допустим, стоит без нагрузки, да? Все хорошо. Сейчас я на него подам нагрузку. Включу кондиционер. Включаем. Слышно, треск появился. Вот это издает эти звуки он. Начинает вот так вот скакать туда-сюда. И внутри уже пружина опорная, там втулку пластиковую изнашивает и издает вот такие звуки. Поэтому его меняем. Подушка там порвана, это я видел. Чтобы его поменять, сейчас машину заглушу. Вот этот треск, его на улице это не сильно слышно. А вот в машине, когда ездишь, особенно если в крайнее положение руль выворачиваешь, он начинает трещать. Вот кондер включаешь, где-то трогаешься порезче, вот, что нагрузка на ремень получается
натягивает такая резкая, и он вот протрескивает. Оно так противно в машине, просто невозможно. В принципе-то он натягивает, он работает. Но вот это бесит, эти звуки все. Поэтому сейчас снимаем бачок, снимаем насос, в сторону убираем, и уже будет доступ к нему. Ну, понятное дело, тут я тоже сейчас все разберу. В общем, как буду делать, все буду снимать. Скинул насос, сюда под обраточку подставил стакан и покрутил по ходу движения, то есть слил еще остатки жидкости. Я сейчас покажу, что там. Вероятнее всего придется убрать вот как минимум вот этот кронштейн, чтобы добраться до болта, который сзади. По маслу-то я вот начал говорить. Вот что я слил. Она вообще никак не прозрачная. А вот оно новенькое, оригинальное. Вот я только открыл баночку. Вот, я думаю, тут комментарий излишний. Однозначно полная замена. Это на 100%. Вот для сравнения. Вот так себя чувствует масло. То есть, что там этот говношланг российский туда, я так понимаю, это он все-таки начал растворяться. И какими-то своими частицами тут в масло попал. В общем, масло мы поменяем. Это не проблема для нас. Сейчас мы его в стороночку уберем. Уберем в стороночку. Уберем в стороночку. И накроем, чтобы у нас туда какули никакие не сыпались. Ну, так, конечно, это... Масло надо менять в гидроусилителе однозначно. Сейчас продолжу разбирать. Потом я, может, забуду снять. В общем, сюда со шприца по чуть-чуть подаем свежее масло. Также по ходу крутим. И отсюда сливаем в стакан. Пока не побежит чистое масло. Светлое. То есть это будет по принципу замещения. Это будет хорошо. Ну все, продолжим. Сейчас я буду убирать опору. Тут машину на лапы поставлю, чтобы можно было двигатель починить. Сейчас попробую продемонстрировать, что именно там издает звук. Вот здесь внутри пружина. Она опирается на втулку. Вот втулка еще одна, на алюминиевую, то есть корпус. И вот между пружиной и этим корпусом есть пластиковая втулка. Когда она износится и туда набивается грязь, происходит вот такое. Вот этот треск, это я как бы часто, не могу так, как оно на моторе работает, продемонстрировать, но просто сам факт, что вот срывается он щелчком. А когда он стоит на моторе, он постоянно туда-сюда делает, за счет того, что ремень, колышется. И появляется звук противный. Плюс, это понятно, и... То есть, все, полная конструктивная гибель, так скажем. Натягивать он еще может, но пришлось бы менять ролик, поэтому поменяли все целиком. Теперь все будет ништяк, должно стать тихо. Значит, я говорил, что вам еще кое-что покажу потом, что хочу поменять. В общем, в этой машине есть вот такая распорка. Она как бы там штатная, вот так она, по-моему, стоит в автомобиле. Приворачивается просто болтиками на 8. Ой, сейчас я покажу, что я из машины вынул. То есть она должна быть вот такая. А достал я 3 отдельных части. Печаль, конечно, печаль. Болты, как я вынимал, это вообще отдельная история целая. То есть, по идее, шляпки у них были на 12 раньше. Тут даже на 10 буксовала забитая. Вот только один хорошо выкрутился. Вот он прям почти живой. Остальные все я там... изгалялся, в общем, забивал головки разные, там, и звезды, и прочее. Но добыл, ладно. Теперь, значит, сейчас буду снимать рулевые тяги и пробовать поменять слайдер вот этот. Надо, потому что вот заберешься, когда за них так оно в рейке именно в этой фигне болтается. Посмотрим, в корпусе износ или слайдер все-таки изношенный. Поменяем, соберем. Думаю, ничего страшного не произойдет. Попробуем сейчас все это сделать. Вот это новый, вот добыл я, значит, старый. В общем, штангелем я перемерил. Вот здесь ползун. Где фокус-то? Вот в этих местах, где пластик. Я на новом лучше покажу. Вот по этим местам. Они, во-первых, конусные.
Вот этот пластик. В общем, новый на миллиметр толще вот в этом месте, чем старый. Так что в любом случае не зря. Сейчас зарядим. Как я его добывал, это было вообще... В общем, пыльник я здесь хомут убрал. Рейку выкрутил в крайнее положение налево, руль, получается, сдвинул. И вот здесь, вот тут вот он, там, я не знаю, видно, нет, где у меня палец, а тут, короче, стоит слайдер. Сейчас буду заряжать новый. Так, значит, добыл я подушку. Ну, тут, я думаю, вообще без комментариев. С этой стороны, вон видно, она вообще долбила. Прям полирована. Вырвана она уже давно. Ну, как-то не видел. Раньше не замечал. Спрятано сильно. В общем, новый уже зарядил. Сейчас пойду в машину ставить. Вот это затягиваем центральный на месте. То есть, когда мы уже все подняли, все вот эти все основные крепления протянули, после этого только затягиваем центральный. Значит, распорочка наша установлена. Ну, тут я просто забрызгал медной смазкой, чтобы не гнило. Чтобы болты подольше не испарялись, шляпки у них. Сейчас покажу вторую сторону. Все вот так же у нас тут все тоже все стоит, все затянуто. Почему я ее стал менять? Так, сейчас, секунду. Потому что вот, я сейчас попробую показать вот. Видно вот болтиками. Вот этот тепловой экран, он к ней прикручен. Плюс к ней еще там шланг один крепится. И вот раз она не зафиксирована, то это все при нажатии на газ какие-то звуки издавало, там дребезжащие. Ну не факт, конечно, что это, но и ее поменять, я думаю, ну не лишним было. Вон она сама, все, новая труба стоит, все хорошо. Шаровую хочу поменять я вот эту. Потому что мне у нее не нравится конус. Она сильно большая. Ну что-то я на сегодня так уже это... Короче, устал. Сегодня шаровую уже менять не буду. Ой, сейчас досадим. Значит, ну вот у нас вид сверху. Все, вот она, эта распорка стоит. Вот к ней все прикручено пыльненько. Почему решил менять слайдер? Потому что вот когда вот так за тягу я взялся в прошлый раз. Причем что-то был люфт. Прям со стуком. Сейчас вообще жестко стоит, ничего нету. Так что, ну все, сейчас я тут все соберу. Все это дело. Воздухан тут прочее. Прокачусь и еще включусь. Уже финально расскажу, что да почему. Ну ладно, сейчас дроссель еще разберу, покажу. Вот я говорил, что замена датчика не предусмотрена. Не знаю, зачем они сделали болты-сломыши. То есть, ну как на замки на рулевые обычно. Что затягиваешь и обламывается. Правда не знаю. Непонятно. Ну, открутить-то, конечно, можно. Но где взять датчик? Тоже вопрос. Кейхен, но в принципе. Ладно, сейчас вставлю сюда видео, как почистить дроссель. И потом уже сразу финал про автомобиль. Как он теперь себя ведет. Так, значит, вот я снял катушку регулятора холостого хода. Вот ось. Вообще, да? Видно, вот пальцем прожу, стоит на месте, в эту сторону вот все втыкается она. Сейчас вот в это отверстие очиститель карбюратора и начинаем вращать. Вверх ногами нежелательно, потому что очиститель начнет вытекать отсюда и из подшипника вымоет смазку при фокусе. Через подшипник он начнет протекать. Когда снимаете катушечку, вот здесь есть резиновое колечко. Вот сюда оно ложится, его не потеряйте. Очень часто их теряют, эти кольца. Приезжают потом, ну, лишние подсосы воздуха там тоже нежелательно, чтобы оно было. Поэтому сейчас чистим РХХ, покажу результат после чистки. Конечно, не конечный результат. Но вот видно, да, что оттуда вытекает. И вот так теперь он вращается. Все, вот так он и должен работать. То есть просто в отверстие. Так, что мы тут? Ну еще моем и моем. Ну вот, в любом случае видно это. Все, без всяких усилий. На подшипниках он там должен крутиться замечательно. Угу. Вот здесь есть хвостик на штоке. Вот его видно.
А тут, я не знаю, на камеру, ну вон вроде видно, тоже есть ограничения. Так вот, он ставится вот в таком положении к дросселю. То есть, значит, хвостик должен стоять вверх, чтобы он, ну, в диапазон свой попал, чтобы его не зажало. Потому что если собрать вот так, его просто загнет и зажмет, он будет, ну, зажатый, и потом только выбросить. Что, ну, можно, конечно, помучиться, хвостик этот пересадить. Так что внимательны в этом моменте. И резиночку не забывайте. Вот у нас резиночка уплотнительная есть. Еще что? Ну он как бы вроде регулируется. Ну, практика показывает, что его трогать не надо. Ставим просто тупо посередине. Двигатель блоком управления сам, ну, скорректирует как надо, его подстроит, обучит, и он все равно будет работать нормально. Это получается, тут у нас постоянный магнит. Если с него снять разъем, он встает в какое-то одно положение, и завышенные обороты будут. В общем, нам это не надо. Ставим посередине и не забываем, что хвостик должен смотреть вверх. Все. Сегодня я на другой машине. Уже этот день прошел. В общем, вчера на стриме я, ну, прям так хорошо покатался. Реально приятно ехать. Во-первых, нет вибраций. То есть то, что подушку поменял, он, то есть стоишь там, что на передаче, он даже не чувствует, как передачу включает. Сам по себе он не трясется. Стуков вообще теперь никаких нет, на машине стало приятно ездить. Что мы там еще? Ну, вибраций всяких подзвучек, вот этого от ремня, от щитков, от этих всех, короче, этого теперь нет. Ну, нету катализатора, он вырезан, там прямая труба. Хорошего ничего нету, как бы звуки она издает глушитель. Но с хозяином мы поговорили, ну, с мужем хозяйки. В общем, мы договорились, что переднюю часть салона я заклею шумкой. То есть выдерну сиденье, подниму пол. Ну, там, ладно, это видео сниму. В принципе, по гидрачу теперь, ну, в крайних положениях он издает не очень хорошие звуки. То есть, но он работает, нормально работает, ничего, короче, постоянного воя нет. Все нормально. Ну, подсадили насос маленько. Вот этим шлангом, этим беспонтовым. Да. Есть проблема. Есть проблема. Проблема у нас с оборотами. Продолжаются пляски, в общем. Она, наверное, не с оборотами, она... Короче, я не знаю. Сейчас... Обороты не скачут, да, если я на передаче выключаю. То есть он, в принципе, работает нормально, все, он там набирает. Ну, в зависимости от скорости, он там длину импульсов увеличивает или, наоборот, совсем отключает. Ну, просто на нейтрале, то есть он постепенно опускает обороты, без всяких там скачков. Нормально все работает. Есть такая фишка. То есть вчера из гаража я выехал, обороты там 1300 он держит. Приехал в другой гараж на Маяк, вот по ямам догонял, там брякает, не брякает. Подключился. В лаунче есть какая-то фигня, типа удаление положения CKP. Как я понимаю, CKP это crankshaft position, то есть к датчику положения коленвала относится. В общем, я это когда удалил, все, обороты стали нормальные сразу же. Машину мы когда покупали, там почему-то лежал то ли датчик положения распредвала, то ли датчик коленвала сзади в багажнике. Я не исключаю, что туда поставили какой-нибудь китайский. Возможно, с ним какие-то есть траблы. Ну, с этим еще уже в отдельных сериях где-нибудь буду разбираться. Ну, так-то и машину уже надо отдавать. Ну ладно, все, в общем. Все, что сделано было в этой серии, сделано не зря. Машина работает гораздо лучше. Самое главное, что на машине стало приятно ездить. Она не брякает, не хрюкает, там, не визжит. В общем, она нормальная иномарка стала. Пусть и не новая, но ехать реально приятно. Ну, в общем, ладно, по этой машине еще будут серии. Всем пока.